тут шумно вообще говорить, что ли? Я говорю, мы можем сейчас не наслаждаться с текстом. Сделайте заинтересованное лицо. А вы привезли что-нибудь животным? Нет, да. Мы привезли. Корма? Привет, вы уже выехали? Он говорит, эта машина тут была, знаю. Ребят, вы кошкам или собакам? Можно на кашляющую территорию пройти и снять? Иди. Это можно на руки брать? Не ты. Это Галиева говорила Анна Васильевна. Она ходит, говорит, мы приезжаем здесь, сажаем. Все, конечно, хотят ласки, внимания. Вот какие глазки голубые. Когда-то ты был очень красивый. Ну вы действия ваши только... Пока, как сказала, играть, чесать и фотографировать. Главное. А потом они где-то уже не сегодня, а в прошлом году отправляли. Потом глазки закапывают ветеринары. Кому-то прививки, может быть, сделать. Что? Вот этот очень хороший котик. Причем это он радуется. Ты что, ни разу не слышал, как урчат коты? Я слышал, но не так. Ну так они все здесь не такие, как везде. На заднем дворе. Что-то, может быть, кто-то подправит. Катя сказала чесать, а потом можно к собакам туда. А чесать? Чем? Нет, в смысле... Да. Чисто ласкать? Да. А теперь от вас кошками пахнет. Собаки адекватно вас примут? Хвост такой у серого смешной, плоский.
Ну, не знаю. Они все стерилизованы здесь, Настя? Не все. По-моему, должны быть все, да. Нет, она, по-моему, не очень. Не корм? Да. Лижут. Поможешь собак кормить? Оставь. Мы потом вернемся. Все, все свои. Если они совсем не Ну, привет. Ну, и что тогда? Здесь я положу эту трассы, то, что ты скажешь. Сейчас мне принесут ребята кого-нибудь из кошкомнаты, будем что-нибудь делать с ними. Не бойся. Боишься эти? Кать, Да? а с остальными что делаем? Я с остальными. Они там кормят собак. Помогай им кормить собак. Ну, распределяем просто там на песок. Да он сам ко мне пришел. Да, он зацепился, я знаю. С нами также робот сам пришел. Так. Ты держи, ты... Я держу. Кто держит? Сюда не боюсь. Вот иди сюда. Я посмотрю. Ставь на стол. Ты будешь держать, фиксировать. После фиксируй. Ты смачиваешь... Я знаю, да. Вот. Ну, можешь снимать. Там же звук уберется, да? Вы что, ругаться надумали? Нецензурная Нет, вещь. просто, ну, я говорю, что делать. А ты и говори. Зачем? Пускай будет у нас без звука. Так мы же будем говорить перед этим, что ребята приехали в первый раз. Вот. Руководить процессом. Катя, надо Катя, разными не этими Да, винтиками, Высшей разные категории. глазки. Чего? Одного глазика перенести, другой заболевание глазик. другой, да. Да, да. Кто у тебя? Ты хочешь на стерилизацию, он не болеет. Все. Это который болеет, там Да. Все, значит, уши чистые, нет, смотрите, пожалуйста. Ну, вроде никто не шевелится. Ну, уши грязные. Да, я сейчас сам буду рисовать. Можно Это, и ребят, Николай Михайлович, можно и так, чтобы еда была. это вата надо. Наши студенты, не то, что там. пойду отнесу туда. Неправильно. Он туда потом растерет. Верхний, нижний век надавит. И вот Сейчас он проморгается, да? Покрути киска глазком. Часовые стрелочки против. Да, мне еще вылезло у него. Ничего страшного, она... А, значит, военкомат. Нет, имею в виду, ты что, Ничего будет страшного. красиво. Если Надо всё. было перчатки надеть. Понял, а во сколько? Убирай кота. Где серый? Не хочешь уходить? Давайте серого котика, да? Вот, вот. Так, а где там маленькие в течение нескольких Ой, ты лет, можешь уши ребята, которые уже Что там делать? посещают А я не приют? знаю, что говорить. Куда его? Вот сюда подходи. Вы что, Держишь, вот так вот держишь. Держишь. Уши сюда. Чуть-чуть пока... Оля, тебе даже палочки не нужны. Сначала два винтика. Смочи хорошенько и протирай. Это даже как глаза повеселили. Конечно, помыли. Повеселели. Вот мои бы кошки так спокойно сидели бы. Мои бы так спокойно сидели. Вот представляете, девчонки, первый раз кто? Если это делать часто, да, с периодичностью хотя бы в неделю, то какие они станут чистые и здоровые. И вот эти У меня у кота вот дома и Ну, такой, а некому, Сам рук на чистый. всех не хватает. И вот никто и нету. Вот эти кто Нравится? Да. Или как она правильно Не знаю, но уши у него чистые. Профилактика. Да и глаза А кого-то и вылечить. Да. камни, Капли там, капают в течение, ну, каждые 5 дней, которые вот клеща. камни там не надо никому сейчас. Нет. Зубы. Ехать. Удалять? Да. А как ты это делаешь? Ему капельки? Пинцетом. Пинцетом? Ей под наркозом нужно, у нее там делать все обычно. зубы просто в камнях. Ему капли потом? Пинцетами они легко снимаются. Ну, нелегко, но да. Угольков как, знаешь? Главное, чтобы Кать, с ему капли зубами потом полез. не Потому что надо бывает, капли. что камень, он и держит ему зубы на месте. Вот, Такое значит, бывает. не только больше. Есть еще капли, да?